Меня зовут Адам. Я проживаю в городе Ницца, во Франции. Ницца красивый город. Здесь море, неподалеку и горы есть. В основном здесь солнечно. Но мне никогда не нравилась жизнь в городе. Эти высокие здания, эти вечные стройки, где без конца льется бетон. И это чувство, как будто бы я в какой-то красиво наряженной тюрьме. Иногда мне бывает тесно в городе. Поэтому время от времени я выбираюсь на природу. Но иногда получается выбраться туда и с друзьями. Как сейчас. Мы полностью не осознаем, что была до нас история. И живем так, будто мир этот до нас не существовал. Как будто мы будем жить вечно. Вот так мы с Хусейном доехали на природу. И пока остальные подтягивались, решили выпить чай. Но оказалось, Хусейн купил неправильный чайник. Хусейн купил чайник. Мы тут стоим, думаем, что он не греется, короче. Потом поисследовали внимательно, и оказалось, это для каменов. 24 вольт. А на машине только 12. Костер? Костер. Будем разжигать костер. На природе совсем по-другому. Радуешься каждой мелочи. Братва подтягивается. А вон те, это не наши? Это кого вы привели? Они не с нами. Мир тебе. И вам мир, милость Аллаха и Его благословение. Как дела? Альхамдулилля, все хорошо. Как у вас? А где Амир? Что? Где этот лидер по имени Амир? Мир тебе. И тебе мир, милость Аллаха и Его благословение. Вот Салауди говорит, нам мощный плов приготовит. Мир тебе. И вам мир. Ты приготовил плов? Да, конечно. Мир вам. Как дела? Альхамдулилля, все хорошо. Как у вас? Приехать не проблема, если бы эти не спорили. Это начинается, как только приезжает Амир. Адам, я тебе кресло привез хорошее. Оператору необходимо кресло хорошее. Так мы здесь остаемся или в другое место едем? Нет, здесь остаемся. Уже нету времени, чтобы другое место искать. Адам, мы сейчас стрелять будем. Покажи. А ствол есть? Конечно есть. Пульки видишь? Мне показалось, с ним легче целиться. Это чей попал? Покажи, Адам. Я попал? С первого раза попал. Это тренируется по ходу технично. Похоже на то. Не, я много пользовался подобным. Он случайно попал. Давай еще раз. Во. Давай третий раз. Смотри, он просит третий раз стрелять. Хочешь, чтобы я промахнулся? Смотри, я целюсь на этикетку рядом. Право, лево, как взяли на мушку. Чуть правее прицел от мишени. А я по центру целился. Походу я попадаю, потому что прицел неправильный. Идите сюда, воевать будем. С кем? С бутылкой. Вот этот попал. Со вчерашнего вечера ничего не ел я. Специально не ел.
Да, специально. Тебе этого казана будет мало тогда. Как минимум 2 килограмм мяса надо. Адам, не поможешь? Не, я оператор сегодня. Посмотри, какое красивое мясо. Сейчас что готовишь нам? Суп готовишь. Сейчас я просто мясо режу. У тебя никакого плана? Ты опасный повар. Вон повар должен прийти, я просто помогаю. А кто повар? Салауди повар. Я думаю, Салауди вкусно приготовит. Валды он много готовил. Адам, мы здесь осенний посев семечек замутили. Не, это сбор. Муаммад, что тебе нравится в Ницце? В Ницце? Про минусы не будем говорить. Ты же здесь живешь, значит, что-то нравится. Погода нравится. Хусейн. Да, погода, климат хороший, но еще здесь у нас большая диаспора, и это тоже плюс большой. Да, я тоже так из-за родственников сюда попал. И красиво здесь все. И климат, и природа. Хочешь правду, Адам? Как сказал пророк, да благословит его Аллах и приветствует. Ты останавливаешься в пути под деревом в тени, передохнуть минут на 15. Вот такое состояние в этом мире. Да, но здесь из-за погоды этот отдых приятнее, да? Да, из-за погоды и дерево красивее. Море есть, деревья красивые, цветов много. Это с одной стороны хорошо, а с другой стороны, летом трудно бывает видеть непристойности. Про минусы не говорим, сказали. Оу, ты что? Минусов тоже много, их не сосчитать. Для некоторых это же плюс. Кому надо, этот плюс тоже здесь. Останься, Заур, я все равно всем задам вопрос. Абдурахман, тебе что нравится в Ницце? Хвала Аллаху, здесь все сказали. То, что здесь есть такие братья рядом и место, где можно вот так встретиться, хвала Аллаху. Иди сюда, скажи тоже, что тебе нравится в Ницце. Я говорю, его надо поженить еще 2 раза. Мир тебе, я согласен с тобой. В Ницце что тебе нравится, не скажешь? Ты можешь повториться, ты же не слышал, что они сказали? Да? Что вы рассказали? Все хорошее, если нет, то ничего не говори. Хвала Аллаху, все хорошо. В Ницце что тебе нравится, скажи. В Ницце? А французы не увидят? Увидят, поэтому только плюсы говорим. Плюсы, минусы есть везде. Это мы знаем. Нету минусов, брата. Про плюсы, природу там, горы, море. Хорошие братья здесь. Хоть и мало, но хвала Аллаху. Нормально все. Здесь празднуем рождение дочки нашего брата. Собрались и делаем чурпу и плов. Садака. Хвала Аллаху, дай Аллах ей долгих лет жизни. Счастливой, верующей в религии ислам, в согласии с родственниками, полезна для ислама и общества. Вот как мы совершим садака за нее, и будет она благочестивой, верующей в исламе и на пути Аллаха, если Аллах пожелает. Ты красиво сказал, ты прям как имам стал. Амир, скажи, повар, что тебе нравится в них? Про минусы не говорим. Мне ничего не нравится. А что ты делаешь здесь тогда? Хорошо на родине, я здесь на заработках, Адам. Я не устану восхвалять свою любимую родину. Высокие горы, реки, холодные просторы. Дома нам всем нравится, но мы же здесь живем. Знаешь, что здесь хорошо? Это погода. Она как дома здесь. Здесь же не как дома. На данный момент как дома здесь погода. Все, твоя позиция ясна. Так, у Аслана спрашивал. Вон 2 остались. Заурбек, Турпал, что вам нравится в Ницце? Хорошо, если вы по отдельности скажете. В Ницце много интересного. Но вот здесь на природе больше нравится.
мясо на костре, природа, горы. Природа, горы, они и дома есть. Их любить у нас в крови. А еще люблю мясо на природе. Это мы все любим. Турпал, скажи ты тоже, что тебе нравится в Ницце? С братьями везде хорошо, особенно. Но ты же с Австрии? Нет, я с Ниццы. Я просто приехал с Австрии, я временно здесь. Точнее, в Австрии временно. Даст Аллах, скоро полностью перееду. Такие мероприятия в Австрии мало бывает. Редко. Короче, главное, из-за братвы тебе здесь нравится. Аслан, смотри. Я уехал далеко. Прошла молодость. Где же ты, где же ты? Моя любимая Чечня. Этот аромат заставляет вспомнить детство. Это какой-то доктор Мон. В детстве, когда кашлял, давали такое. Именно в детстве, когда кашляли, давали. Кипятили в молоке и давали выпить. Чабрец? Да, что-то такое я тоже помню. Знаете еще, куда добавляли? Хингалы. Вот так хорошо отдохнули с братьями. Делились, шутили. Но я хотел бы отметить то, на что я обратил внимание, когда задавал вопрос братьям. Когда спрашивал, что нравится в Ницце, в основном братьям нравился климат и природа. Это связано с тем, что природа в горах и климат схожи с теми, что на родине. Я заметил, что все, как один, любили свою родину. Несмотря на то, что мы сюда приезжаем и живем здесь, мы не забываем родину. На душе неспокойно на чужбине, как дома. История показывает нам, когда раньше наши земляки переселялись в Иорданию и Османскую империю, выбирали для проживания земли и климат похожие на родные. Вот так и мы. Хоть нам и легче здесь жить, мы стараемся, чтобы жизнь была схожа, как на родных землях. Амир, это так? Да, это так. Мухаммад, я прав? Ты прав, Адам. Если ты говоришь правду и о дозволенном, то пойдет.